Всем привет, друзья, с вами Дмитрий, и мы продолжаем играть в игру Firewatch. Что же было в предыдущей серии? Наш Генри леса... Короче, дозорный, да. Наш Генри дозорный, да, но он стал им всего лишь-то буквально вчера. Из-за того, что у него случилась неприятная, так сказать, ситуация в жизни. Его жена заболела альцгеймером. Да, это очень такая плохая болезнь, которая не лечится. И с памятью у нее все хуже и хуже, и он отдал ее в медицинское учреждение, где за ней сейчас будут следить. Вот, а сам, дабы укрыться, так скажем, от всех этих мыслей там и от того мира, ушел вот на эту вот работу. Как раз ему попалась вакансия чисто случайно. Ну что ж, вчера мы прошли там, довольно-таки много, нашли черепашку там туды-сюды, но, да, я шел все это время не туда, совсем не туда. Мне надо было идти вообще, в другую сторону. Вот, так что так. Здесь, кстати говоря, можно бежать, да. Вот, и сегодня мы уже будем... Да, сегодня мы уже пойдем по другому пути. Я начал все сначала. Если честно, я начинал уже несколько раз это дело сначала, просто я забывал, то есть нажимал не на ту кнопочку, да, записи, и вообще было весело, как у меня горело. Ободранное дерево, ну-ка, давай-ка спросим о нем. Hey, there's a tree out here that's been ripped to hell. And? Don't you think that's, disconcerting? Ну да, я Henry, there тоже are был... 500-pound grizzly bears out here. They've sharpened their claws on килограммовые trees. гризли. We don't have grizzlies in Colorado. People killed them a long time ago. Well, in the thoroughfare, they hunt people, they kill people, they bury their bodies, and then come back weeks later to eat them because they prefer rotten meat. People Однако, just disappear. она может Don't you think подбодрить. that's disconcerting? No, Henry, that's life. Это говорит жизнь. Так, глиняный оползень, обрывистый. Ну-ка, сообщить об оползне. This shale slide is steep. How do you expect me to get down this? I don't remember it being that bad. It's not even named on our topos. Так, ну здесь есть... О, как насчет ущелья Калек? It should be called Cripple Gulch, just east of Gonna Pee in a Bag Forever Flats. Oh, is that Absaroka Indian? Maybe Creek? That's actually English for not in my job description. Юмор у них тут отменный, вот честно скажу. Это круто. Так, пробел спуститься. Окей. В опачке. Прям как самые настоящие скалолазки. Оп. Полезли. Так, влево-вправо. Тю, мужик, ты цел? Офигеть. Вот это поворот. Так, что-то я больше не вижу. Взрывов. Фейерверка. Что, все угомонились, да? Так, а здесь что у нас? Старое снаряжение. Сообщить о нем. Hey, there's a tie-off point off here just a little away from the shale slide. Oh, you ready to get back on that horse, huh? I can't go any further is what I'm saying. That heads south down to the creek, but you should be able to get to the lake just by continuing west. Without any, mountaineering. All right. It's a long summer. You can explore later. Лето, говорит, долго, исследуешь позже. Ну, да не вопрос, что. Оу. Приятное местечко для лагеря. It is a hell of a nice camping spot down here by the lake. I haven't been down there in years, but yeah, Jonesy Lake area is perfect. Да, офигенски все тут сделано так. Оу, это что это за мать его? Finding a bunch of empty beer cans. They threw them all over hell. The idiots down at the lake? Yeah, them. I just found where they're hanging out. Так, окей. О, можно прибраться, кстати говоря. Давайте-ка приберемся. Ну его нафиг, валяется. Тут всякая вот фигня. Я, конечно, все понимаю, то что не мы разбросали, но все же.
Да. Подростки, мать его. О, рюкзаки. Поначалу мне почему-то показалось, что здесь кровь. Реально так выглядит. They left their packs tied up here. Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about Обвинение harassment. в домогательстве. Ага, это точно. Оуч, тут вискарь. They left half a bottle of whiskey. Decent stuff. Drunk pyromaniacs. Fucking great. Офигенно, да. Oh shit. Ferret are Irish. Ну, потому как это он сказал, я только могу предположить то, что это типа охренительный виски. Нам можно его взять про запас. А чё нет? Вообще просто не вопрос. Так, затушим-ка костерчик. Блин, да сколько они тут выжрали-то? Обалдеть. Так, связка фейерверков. Да, я ее нашел. Found the fireworks. They didn't even try to hide them. Well, confiscate them. Конфисковать. Окей. Одежда. Кстати. Две пары вещей. Well, they left their clothes out to dry. It looks like two people. What if they're naked? Won't that Оуч. be exciting? Look, they're obviously still there, so tell them off and then Что head это back. мы тут видим? Я нашел лифчик. I found a bra. A nudie pyromaniac. Remain professional. Понятно. Я нашел трусики. Или что это? Или это чепчик? There are panties. They are what? I don't want to say that word again. Why? Because you're 12? Оуч. Другой лифчик. И еще одни трусики. There's a. Ooh. Здесь Yes? сейчас будет жарко. Здесь две There are голые two девушки. naked ladies out here. Can you handle that? Come on, I like naked ladies, same as anyone, but there's, you know, Ага. Two? yeah. О, I know боже. this will be tough for you, but try to pick your tongue up off the ground and do your job. О, жесть. Так, я нашел I их. found them in the lake. Skinny dipping. Yeah. Is that a guy over there? Oh boy. Enjoy dealing with that. Удачи, говорит, с этим справиться. Я знаю, что вы запускаете фейерверк. I know you guys are setting off bottle rockets out here, okay? How? Because you're hiding in the bushes spying on us? Give him a break, Lily. He probably hasn't seen boobs in 20 years. Сисек не видел уже лет 20. Why do guys think it's all right to О, just scare боже. girls? Took all of your stuff. Fireworks, the whiskey, you name it. What? You did! Also, setting off fireworks out here isn't just stupid, it's illegal. Yeah, so is stealing, asshole. That's so fucking bogus. You're gonna pay for that. Can we just get out of here? Yeah, totally. You're gross. Блин, Just some sad man out in the woods. заразы. Вот же. Блин. Так, знак тропы. Окей. Hey, that go okay? Как все прошло? Да. It went fine. Hopefully there won't be any more trouble. Good. Thanks for going down there. Зря я им, может быть, про вискарь сказал. Может быть, не стоило им говорить про вискарь. Ладно. В любом случае вышло интересно, да. Но я так понимаю, они в любом случае бы убежали. Они бы не присоединились бы ко мне. Или, может быть, если бы я им сказал бы: «Эй, девчоночки, а ну-ка давайте хряпнем вискарика, и я к вам присоединюсь». А нет, такое
Такое может быть только во сне, да. Игра не для этого рассчитана. Чтобы на такое посмотреть, нужно заходить на специализированные сайты. Опачки. Так. Ну что ж, давай пройдемся. Сейчас нам нужно добраться обратно на вышку. Обратно к вышке, то есть. Так, может быть, мы пробежимся? So, I have a bit of a confession to make. Воу. Так, в чем признаться? Ты полегче? Что такое-то? What is it? Look, I was drunk last night when I welcomed you to the job. Пьяна Yeah, была? well, you're not the first boss to be guilty of that. I know, I know I can get a little pushy, putting you on the spot about why you're out here and stuff. And you thought it was a good idea to get into your love life, I guess you'd call it? Yeah. В общем... Anyway, I'm sorry. Да It's ладно. fine. I'll keep that sort of a thing to a minimum. Anyway, let me know when you get back to your lookout. Хорошо, я тебе скажу, когда доберусь до вышки. В общем, было весело. И, кстати, смотря какой ты вопрос, то есть смотря как ты ей ответишь, и она, соответственно, ответит тебе так же. Так. Hey, I heard some thunder. Yeah, То есть I've got ответы eyes on a разные storm всегда. out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning? Смотря It как ты just с ней means будешь общаться. we'll be busy. Вот Hurry в чем home прикол. and try not to get hit by lightning. В 9 лет в меня попала молния. I got hit by lightning when I was 9 years old, so I'm safe. It's not gonna strike twice and all that. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. 7 раз! I don't like the sound of 7 that. раз в него Yeah, ударила well, if it молния. makes you feel any better, it wasn't what Обалдеть. killed him. What killed him? Suicide. Would you believe? Но умер от самоубийства. Крутяк. Да. Так, здесь у нас еще какие-то должны быть припасы. Пароль, как всегда, 1, 2, 3 и 4. Да. Умный пароль. Очень. Так, карта обновлена. Что-то у нас есть. О, что у нас есть фонарик, однако. Что-то он не Ага, работает. Так, есть рог. Здесь рог. There's a horn or an antler or whatever. Well, antlers are made of bone, and horns are made of the same stuff as your fingernails. I guess this is a bone. Antler. A ranger must have found it this spring. Оуч, что в этой пещере? What's in this cave down here? In Thunder Canyon? Thunder Canyon? Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks? NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So, Ага. So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. hello? Оуч. Так, здесь можно ходить? It looks like the path leads through the cave. Back in the cave, huh? Man, I don't need to lose another lookout in there. Another lookout? They go in, they never come out. Да, она над нами издевается. So this is another one of your jokes. Yeah, it is. Yep. Да, это прикол, да. Ну ладно, тут закрытые This ворота у нас cave есть. is gated off. It's to stop Нам сюда, spellunkers не from сюда. dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although Debbie says she lost them like 3 years ago, Нам не so туда. maybe its mysteries are locked away for good. That's too bad. I used to go caving in Colorado a lot with someone. Would be really nice to pick that back up. Fond memories, huh? Big time. I'll keep an eye out for those keys. Don't hold your breath. Так, окей. Начинается скоро, то есть начнется, блин, долбаная гроза. Оуч. Там кто-то There's есть. some guy out here. Some guy? И куда-то он Wait, ушел. he's looking at you? Is he doing anything else? I don't think so. Henry, there's
Something someone should have told you about this area. What is it? It's outside. The whole thing. And people come and go as they Да, please. она над ним It's вообще просто madness. издевается, Yeah, только в yeah, путь. okay. I get it. Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Угу. Это очень, мать его, весело. Ох. Так, сбираемся. Ох, блин, как же он устал-то, 100 пудов. Оу, так мы около знака. Воу. Damn it. А, Well, that trail isn't closed anymore. Oh, really? Yeah, I took care of the blocked path. It was backbreaking, but, you know, anything for the service. Well, thank you. Anytime. да, обращайся. Так, ну что ж, наконец-то мы добрались до нашей вышки. Приключение было довольно-таки забавным. Да. Оу. What the fuck? What can I do for you? Well, my typewriter is on the ground outside of my tower. You right? Yeah, look, the wind? No. How the hell? You should get inside. Fuck me. What the fuck? Someone broke in. Hey, what? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker. Holy shit. О, I'll let говнюки, the а. Forest Service know what happened. My fucking sheets are gone. They stole your sheets? That's just mean. Yeah, it sucks. The place is trashed. I can't believe this shit. Okay, I put in a call. Чё там, кому там позвонила? Окей, Ладно, thanks. спасибо. Do you have any idea who would have done this? Девчонки с озера? I did probably piss off the girls at the lake. Ugh, fuck them. Well, I'll have the Rangers keep an eye out for a couple of young women and question any they find. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some, violent campers? Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Thanks. Да. I need you to feel safe out here. Don't worry about it. Oh, you can protect yourself, huh? I just don't worry about it. Perfect. Keep that attitude up and you'll have an excellent summer. Ну да. Ну да. День второй, друзья. Так, ну что ж. Это было довольно-таки забавно. Довольно-таки Wake up. эпично. Воу, Делайла, проснись, говорит. Проснись и пой. Ха-ха. Hey, wake Вот. up. Да знаю. Я уже проснулся. Подожди секундочку. Вот, и... игра мне пока очень нравится. Давайте же посмотрим, да, что будет в продолжении этого необычайного, так скажем, шедевра. Ну, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, конечно же. С вами был Дмитрий. Также подписывайтесь в группу ВКонтакте. Всем спасибо. Пока.